О том, что мой супруг болен на всю голову, свидетельствует уже тот факт, что он женат на мне. У него какое-то невероятное количество бзиков, которые со временем начинают распространяться воздушно-капельным путем на родных, друзей и знакомых. Одним из таких бзиков является манера давать человеческие имена неодушевленным предметам. Не всем, конечно, а только наиболее достойным. И он их не просто крестит, он с ними еще и разговаривает. Например, у него есть любимая кружка. На кружке нарисован пингвин, а пингвина зовут Пафнутий. Я как-то поинтересовалась, а почему Пафнутий-то? Муж посмотрел на меня удивленно и спросил, ну а как? Я подумала и поняла, действительно, больше никак. По утрам муж достает Пафнутия из кухонного шкафчика и говорит, ну, брат Пафнутий, по кофейку? Вечером они с Пафнутием пьют чай, и муж жалуется ему на меня. Видишь, Пафнутий, с кем мне приходится коротать век? Цени, брат, одиночество, не заводи пингвиниху. Еще на даче у нас проживает болгарка по имени Зинаида. Болгарка это не в смысле уроженка Болгарии, а в смысле инструмент для резки металла. Сперва муж назвал ее Снежанна, потому что считал, что у болгарки непременно должно быть болгарское имя. Однако, познакомившись с характером болгарки, он понял, что она Зинаида. Когда нужно разрезать что-нибудь металлическое, он достает ее из сарая и говорит, «Зинаида, а не побезумствовать ли нам?» И они начинают безумствовать. А когда она безумствуется, он ее относит в сарай, укладывает на полку и нежно говорит, «Сладких снов тебе, Зина». А в квартире у нас живет шкаф по имени Борис Петрович. Вот так уважительно по имени и отчеству. Это мы, когда только купили квартиру, то первым делом заказали шкаф. А собирал нам этот шкаф сборщик, которого звали Борис Петрович. Конечно, сей факт бросает тень позора на моего мужа, но на самом деле этому есть объяснение. Вообще-то всю остальную мебель в нашем доме, а также в доме моей мамы, в доме его родителей и в домах многих наших друзей собирал муж сам. И шкаф бы собрал. Но вышло так, что в день доставки он находился в командировке и вернуться должен был только недели через 2. Я категорически отказалась жить 2 недели посреди немыслимого количества досок и коробок. И к тому же мне не терпелось поскорее развесить всю одежду на вешалке, поэтому дожидаться мужа не стала и пригласила магазинного сборщика. И, конечно, 40 раз об этом пожалела. Сборщик, этот самый Борис Петрович, собираясь ко мне в гости, принял, наверное, одеколонную ванну. И этим одеколоном марки «Хвойный лес» там, или «Русское поле», или «Юность Максима», не знаю, по-моему, провонял весь дом. Я спасалась от амбре Бориса Петровича на балконе. А работал Борис Петрович сосредоточенно, неторопливо, с чувством, с толкой, с расстановкой и с 5 перерывами на чаепитие. Очень удивлялся, почему я не составляю ему компанию за столом. А я просто не могу пить чай, воняющий одеколоном. Профессионал Борис Петрович, будучи сборщиком от Бога, собирал шкаф с 9 утра и до 11 часов вечера. Мой муж за это время мог бы легко построить 2-этажный дом и баньку во дворе. Вещи мои так и остались лежать в коробках, не познав холодка вешалок, потому что все 2 недели до приезда мужа я проветривала всю квартиру, и шкаф в частности, от аромата Бориса Петровича. Мне даже было стыдно ездить в метро, потому что мне казалось, что от меня на весь вагон таращит этим дешевым убойным одеколоном. Когда муж приехал, в квартире уже была вполне пристойная атмосфера. Он радостно подскочил к мебельной обстановке и счастливо завопил. «О, шкафчик!» и замер, распахнув дверцы. Примерно минуту он приходил в себя от нахлынувшего на него смрада, а потом спросил. «Это что?» «Это Борис Петрович», — ответила я. Вот так наш шкаф получил свое имя, а сборщик Борис Петрович, сам того не ведая, стал его крестным. Нашим кумом, стало быть. Теперь муж, собираясь на какое-нибудь важное мероприятие, советуется со шкафом, что ему надеть. «Борис Петрович, как насчет синей рубашки?» Или «Не одолжите ли галстук, Борис Петрович?» Или вешает в него костюм и говорит «Борис Петрович, храни его как свою честь». А еще есть у нас журнальный столик «Степан». Тут все просто. Мы его купили в разобранном виде, а дома выяснилось, что инструкция по сборке написана на английском и китайском языках. Муж сперва потребовал от меня читать китайский вариант, потом минут 10 возмущался, что женился на какой-то безграмотной лохушке, которая даже китайского не знает, а после этого милостливо разрешил читать по-английски. Лохушка жена, и по-английски, в общем,
но еще что-то как-то. В инструкции было написано «Step 1». При моем произношении, в общем, так журнальный столик стал Степаном. Когда я ищу зажигалку или какой-нибудь журнальчик, муж говорит: «Не знаю где, спроси у Степана». А еще у нас есть микроволновка Галя. Я так понимаю, что это что-то личное, о чем мне знать не надобно. Потому что когда муж пихает в нее тарелку с едой и нежно говорит: «Согрей, Галя, сделай это для меня, крошка», мне все волосы застревают где-то в районе щитовидки. Отголоски какого-то романтического прошлого, видимо. А на даче есть электроплитка, которая вечно ломается. Муж зовет ее Надюша. Когда я спросила, почему Надюша, он ответил: «Да, была у меня одна, тоже все время ломалась». Когда утром он собирается пожарить на ней яичницу, то всегда спрашивает: «Ну, Надюш, сегодня-то ты станешь, наконец, моей? Давай, детка, дай шанс моим яйцам». Еще у нас есть пепельница Раиса. Муж утверждает, что то, что она Раиса, видно даже невооруженным взглядом. Когда муж хочет покурить, он говорит: «Раиса, составь приятную компанию». А когда его что-то отвлекает, он кладет в нее сигарету и говорит: «Раиса, покарауль». Похоже, эта инфекция носит вирусный характер. У одних наших друзей есть телевизор Филя. Это просто потому, что Philips. И холодильник Анатолий. Потому что в нем всегда напихано всякого говна, как в карманах жилетки Вассермана. Другие лентяйку от телевизора называют Люсей, в честь соседки, которая, по их мнению, тоже лентяйка. У третьих проживает стиральная машина Любовь Петровна. Когда им эту машину доставили и распаковали, то их старенькая бабушка всплеснула руками и сказала: «Красивая, как Любовь Петровна Орлова». И даже у моей мамы есть чайная ложечка по имени Изольда. Я таки не знаю, почему именно Изольда. Когда я пыталась это выяснить, мама посмотрела на меня, как на умалишенную. Впрочем, она на меня всегда так смотрит. А муж возмущенно сказал, что более глупого вопроса в жизни не слышал. И что каждому дураку понятно, почему ложечку так зовут. Собственно, и вот. Не знаю, зачем это все. Вероятно, для того, чтобы лишний раз подчеркнуть идиотизм своей семьи и всех приближенных к ней товарищей.